Здорово, други! Это снова я. Как выпью пивоса, сразу снимать тянет. Сразу снимать, сразу за камеру, сразу. Ну что, собираю пока свой фикс. Пока что все-таки домашнее видео не могу снимать. Пока не могу снимать курьерство. Пока только домашнее видео по известным причинам. Ну, кто в курсе, тот в курсе. Педальный блок. Признаю. Только под шплинты, советский. Все в моем формате. Что с ним? Здесь сепараторы с шариками, чашки. Ну, а ось, это на ней конусы там, и она является как внутренняя часть типа подшипника. Думаете, я что-то купил новое? Не-а. Разобрал, с сепаратора шарики сыпятся. Я все это дело перемыл ВДшкой, чтобы шарики не сыпались, пока я их собираю. На литол их прилепил. Смазал все литолом, собрал до кучи и все. Как это новое? Ничего нового покупать не надо. Мой формат это пакистанский ремонт. На том и стоим. Все, ходить будет вечно. Но, как я его покрашу, увидите позже. Все равно будет такой стиль олдовый, стритовый. Так, ну тут я показывал уже. Втулка, конечно, новая. Фикс втулка. Ну тут все по классике. Кок, лок. С той стороны резьба под фривил. Она мне не нужна. Вот. Беру. Всегда стараюсь брать втулки Joytech. У меня на предыдущем фиксе, который я собрал, такая же втулка Joytech. Только черная. Сразу говорю, на шарах она, никаких тут промов нету. На шарах. И вот у меня проходила та черная. Ой, дай бог, чтобы не соврать. По-моему, с 19 или с 20 года. И по грязи, и зимой я катаю. У меня нету закрытия сезона, открытия. У меня круглый год. И хоть бы что, ничего я не подтягивал, не хрустит. Вообще, втулки идеальные. Joytech. Сейчас, где эта надпись? Это оно так скрипит об шифонер. Где-то должна быть надпись. А, вот она. Да, Joytech. Так, ну такая вот резина. Релсон какой-то. Ну не какой-то, а понятно какой, рисовый. Очень узкая. Вот, размер, я не знаю, здесь написано 32, 622, 28, ну понятно. 28 на 15,8, на 11,4. Ну, короче, какой какой-то размер, не пойму. Вот, втулочка, да, новая. Кок, лок. Все как положено. Турист это, если кто помнит. ХВЗ, турист. Все по-фиксерски. Как многие фиксеры говорят. Не делайте фиксов из ХВЗ. А если делаете, то не берите турист или спутник. Все как надо я сделал. Взял турист, делаю из туриста. В общем-то, такое себе. По рулевой. Вот, то же самое. Вот она рулевая. Но я еще не перемывал. Тоже сепараторы стоят, чашки, все. Ничего не буду нового покупать. Перемыл ВДшкой, смазал литолом, все вкинул обратно. Какие там раковины? Там вот многие показывают, рассказывают. Ой, раковинки на чашках. Ой. Да что, машина, что там бешеные обороты идут. Ни на что эти раковины не влияет. Как летал фикс, так и будет летать. Какие там раковины? Все по-пакистански. Перемыл литолом обратно. Нафиг. Так, руль мой. Но руль
Это отдельная тема. Вот такой вот вынос. Ну, это не фиксовый вынос, да, это такой более МТБшный. Но я буду его менять. Он лежит, тот, который фиксовый, именно родной, ХВЗшный. Вот, но мне обмотка здесь нравится. Всегда нравилась, она у меня кочует с одного байка на другой. Вот это вот не пойми какая, то ли далматин, то ли зебра. Ну, блин, ну классно смотрится. Вот так вот как-то вообще. Мне нравится такая. Я люблю, кстати, сам вынос обматывать. Тут хватает обмотки. Так что руль остается палка, а вынос будет вот этот. Ну, вот это вот фиксовый, да, вынос. Вниз. Все, это ХВЗшный родной вынос. Его ставлю с этой же обмоткой. В общем, гуд. Ну, сиденье я показывал, но оно мне нравится. Да, это классное сиденье, Ardis. Вот такое вот сиденье, Ardis. Ну, это щиток я уже сам вставлял. Тоже с этого, по-моему, с Алика я заказывал, да, давно еще. Их там штуки 4 заказал. Сиденье просто бомба. Дело в том, что оно не пластиковое, не карбоновое никакое. Оно просто вот мягкое. Вот я его сжимаю, оно мягкое. Вот. Оно хоть и узкое такое, как понятно, должно быть на фиксе, но оно мягкое. Садишься, тебе мягко. В общем, только его ставлю. Наверное, пороюсь еще где-то или в тему, или на Алике где-нибудь посмотрю, еще такие закажу. Просто бомбовое седло. Таким вот крылышком. Ну, короче. Вот, что еще у меня? Здесь мостик в виде такой вот пластины под багажник. Все. Я понимаю, что должно быть трубочкой. Но на туристе так. Думаете, переделывать буду? Никогда в жизни. Кстати, он с одной стороны здесь отвалился. Его надо приваривать. Посмотрю, буду ли приваривать, или вот так вот на болты возьму. Я где-то в каком-то видео увидел, как чуваки сверлят вот так вот и на болты берут. Ну, короче. Пока так. С одной стороны он не это самое. Ну, отвалился, не приварен. Пайка отвалилась. Так, подсидел. Вообще говорять не буду. Это, наверное, даже не Китай, а где-то в подвале делался. Вот. А может и Китай. Ну, короче, на всех базарах продается. Так, покраска будет скоро. Спицы новые. В общем-то, пока и все. Очень, конечно, обидно, что пока не могу работать. По известным причинам. Не могу снимать вам о курьерстве видео. Там будут интересные. Ну, пока что домашние, пока что так. Пока что так, ничего не поделаешь. В общем-то, домашние видосики тоже кому-то заходят, кому-то нет. Но я снимаю. Все как всегда одним кадром, никакого монтажа я не люблю. Хотя есть у меня вот и ноут на нем. Можно классный установить монтажер, редактор видео. Ну, не хочу, все одним кадром. Я, кстати, буду снимать о курьерстве видео. Я вот подписан на много каналов нью-йоркских, где пацаны, нью-йоркские курьеры, на фиксах, на электриках, неважно. Вот они снимают тоже о своей работе. Но у них вот уже такая тема, как там монтаж, все, у них как-то, вот я смотрю, отошло. У них вот популярно сейчас видео одним кадром, они снимают весь рабочий день, причем молча. Вообще молча. Вот он идет заказ за заказом, он просто снимает эти заказы. Шум города, там машин и так далее. Но никаких разговоров, никаких вот этих обсуждений, рассуждений вслух, кому не надо, там люди говорят, лишь бы говорить. Наверное, они правы. Это такой у них, вот я смотрю, популярный сейчас новый формат. И я тоже так хочу снимать. Все одним кадром, молча, вот во время работы. Разве что там будет перед видео небольших пару слов о работе. И подвести итог можно языком, как говорится, в конце видео. А так, сам процесс работы, я считаю, нужно... Ну, не нужно, мне нравится, как снимают нью-йоркские пацаны. Вот у них это сейчас популярно. Так, одним кадром, без слов,
без разговоров вот этих лишних. И, в общем-то, буду снимать так. Но это когда буду, тогда буду. Дай бог, чтобы побыстрее. Ну, в общем-то, ладно, не буду заниматься пустомельством. Вот. Всем спасибо за просмотр. Всех с наступающим. Всем добра и мира. Пока.